Привет, друзья! У нас вот такой вот неплановый ролик. И нет, это не про какое-то зимнее путешествие. Это про то, как мы любим проводить дни зимой в нашей полосе. Там, где нет моря, гор, но зато есть снег и лес. Мы его тоже очень сильно любим, особенно второе. Еще и попить вкуснейший чай. И главное, это просто охренительно провести время. Так что план таков: это сделать охрененный хвойный костерчик, пожарить купаты. Ну а как это будет, дальше вы все увидите. А я поехал за Глебом. Система безопасности. Здравствуйте. Держи, пока я буду заводить чертолет. Погода становится все теплее и теплее, потому что у нас тут холода были. И поэтому мы решили пойти в лес, потому что для нас это традиционно зимой ходить в лес, а еще традиционно что-нибудь жарить хорошее. Вот полюбуйтесь, окно, конечно, засрано. Вот эти вот говноеды постоянно мешают проезду. Поэтому нужно отдохнуть, привести мысли в порядок, набраться сил, подышать свежим воздухом, жарить купаты, сжечь костер, кайфовать, короче говоря. С собой чаю набрал, 3 термоса больших, 2 пачки отменных купат. Не будем пока говорить название, потому что вдруг они говенными окажутся. Собственно говоря, как-то так. Ну все, оставили крокодила на парковке Мегастроя. Сейчас дальше отправляемся пешком. Не потому, что там негде поставить машину, просто ЖИК не закрывается у нас. А там в лесу ходят всякие разные. Поэтому не очень-то бы хотелось, чтобы кто-нибудь там пытался открыть или открыл. Естественно, там ничего у нас не найти и не спиздить. Там полный бардачок добра всякого. Там полный бардачок салфеток. Бардака. Да. Как бы в бардачке бардак. Все как полагается. Привет, лес. Да, еще предстоит пройти минут 25 до нашей локации. Покажем, где у нас есть место. Собственное место в общественном лесу. Можно было ледянки с горку кататься. Как обычно, все сладко да гладко получиться не может. Как только вошли в лес, поняли, что забыли решетку в крокодиле. А без решетки готовить вообще не получится нормально купаты. Потому что, чтобы они были вкусные, их нужно полностью выжарить, чтобы весь жир стек и осталось только мясо. А пока предлагаю всем полюбоваться такими красотами. Можно сказать, в черте города. Пока слышно еще дорогу. Я надеюсь, пение птиц. Перебивает этот городской звук. Ладно, чем дальше будем идти, чем меньше будет слышно дороги. Надеюсь, Глеб меня догонит. Ну не кайф, а. Судя по тропинке левее лыжни, можно сделать выводы, что люди ходят в лес, гуляют, получают удовольствие, дышат относительно свежим, насколько это возможно, в черте города, воздухом. Ну и просто физическая нагрузка как-никак. Видели, какие здесь перепады высот, как кардио, тренажер получается. Экономия на спортзале. А тем временем мы выходим, не знаю, как это называется, но это лэп.
просека, судя по всему. Поправьте в комментариях, кто знает. Тоже круто выглядит, как лес разделяется. Надеюсь, Глеб меня скоро догонит. То специально вот торможу, снимаю красивые проходочки по лесу, чтобы он меня догнал. А то вдруг забудет, где наше место находится. Потеряемся. Идем вот и рассуждаем, могут ли проехать здесь «Жигули». С одной стороны лыжня, Глеб, который справляет ее кроссовками, а с другой стороны тропинка. А, не, вот с этой стороны тоже лыжня. Вот, интересно, «Жигули» могут так проехать по ней? Или необходимо спереди, как у снегохода, поставить полозья лыжные? Я думаю, так проедет. Спокойно. Тут главное заезд найти сюда. А дальше уж как-нибудь. Да, заезды все перекрыли, конечно же. По известным на то причинам. Блин, когда вот долго снимаешь, забываешь достать камеру, начать снимать. Вот, собственно говоря, мы пришли. Место кайфовое. Знаем, недавно сделал вот здесь вот эту палочку, типа как скамеечку, чтобы прислониться, и можно было по кайфу костерчик делать. Там вон сооружение, вон всякие крючочки. Вот, собственно говоря, панорамочка. А здесь вот лежат дрова, которые мы заботливо подготавливаем, опираем на деревья, чтобы они дальше сушились и было видно, что можно использовать для костерчика. Сейчас займемся. Пока нужно почистить для костра плацдарм. Недавно в свой запрещенный грамм выкладывал фотку, как дрова продаются в Ашане. Типа с контекстом, что типа кто их вообще покупает, что за дебил, когда полный лес дров. И мне на удивление дохренище откликов пришло от людей, от которых я даже не ожидал это услышать, что они это берут. Просто чтобы не заморачиваться. Чтобы, блядь, когда в лесу, видите ли, сыро, можно было разжечь. Вы что, блядь, с ума посходили, что ли? Вот, блядь, сырая дровина. Сейчас спокойно из нее костер разожжу. У нас же сатанизм запретили вроде в России. Зачем? Как это вот это? Это что? Я не знаю. Это, мне кажется, те же люди, кто ездит на китайцах. Вот. Ужас. Ты, надеюсь, всех заблокировал. Запах-то какой. Пусть просто пугает. Разгорится. Ну все, как видите, быт сформирован, вещи висят, костер горит, чай сейчас будет наливаться и питься. Мы как истинные англичане, без чая никуда. Ну или китайцы. Но лучше англичане, англосаксы. Сейчас вот ждем, когда все догорится, и будем делать купаты. И наслаждаться, потому что на углях это дело одно приготовленное, а когда ты готовишь это с дымком, на свежих дровах лесных, это, конечно, кайф. Всем, кто пьет с нами чаек, сейчас приятного чаепития. А кто покрепче, то просто приятного. Дятел, слышишь? Недавно Сойка-переспешница пела. Где дятел кору долбит. Предлагаю вместе с нами насладиться звуком костра.
Штаны спадут. Желтый что-то. Подожди. Это лисиная моча. Будем сейчас жечь здесь, а здесь будем готовить купат. Перемещать костер вот сюда. Опа. И нам теплее будет. Ладно, понюхали. Прям. Да, реал бани пахнет. Такой пахнет хвойной вагонкой. Которая накаляется при банных процедурах. И выделяют смолу. Cheers. Ваше здоровье. Как вы могли заметить, Глеб небрежно растоптал лыжню. И сейчас вот мы наблюдали, как какой-то спортсмен мимо нас прокатывался по этой лыжне. Мы подготовились на случай, если какой-то из лыжников будет недоволен Глебиным проходом. Мы приготовили для него аргумент вот такой вот березовый, что если он подойдет, бам! Аргумент весомый, чтобы вы понимали. Вообще тоже хотел сказать, что сейчас вот обсуждали, пока готовили костер, что лес хорош всегда, но зимой почему-то он особенно хорош, особенно приятно приходить и жечь костер. Возможно, потому что все в снегу и как-то дополнительный уют создается при помощи костра. Слышь, птички возбудились вон. Ты их обычно слушаешь, когда ложишься спать. А туда они вон, бесплатно считай. Это да. Даже не в наушниках вещают. Да Вообще не, кайф. давно уже генератор белого шума не использую, я так засыпаю. Начинаются самые кайфушечки. Великолепные свежие купаты. Ключевое слово здесь свежие, с дымком. Красота, да и только. Ну, погорят чуть-чуть, ничего страшного. Горячее сырым не бывает. Красота, да и только. Красота. Еда готовится, костер горит, горячий чай есть. Вокруг тишина, лес. Ну как тишина, трасса слышна. Ну все, дождались. Кайфы. Глядите, а. Красота. Подгорели чутарик, но так даже вкуснее. Импровизированный стол, потому что мы не позаботились о тарелочках, о эстетике. Поэтому у нас такая бушкрафтская эстетика получается. Оп. Ну, уходи. Оп. Деловая. Жалко, камера не передает запах, но он восхитительный. Запах реально кайфовый. Кстати, вот это вот мы, естественно, за собой уберем. А уберем куда? Правильно, в костер, потому что нехрен плодить мусор, лучше сжигать. Мы за экологию. Смотрите, какой дым стелится. Ах, вот это нормально. У Глеба наболело. Почему? Пол батона, мать его, могли бы порезать. Вы посмотрите. Сейчас. Вы посмотрите, какие тоненькие куски, другие. Вот это вот, что еще такое вообще, я не понимаю. Давай я съем. Ну ладно. Глеб любит, когда порезано. Ну что, давай. Садимся на картаны. Ну как реальные пацаны, потому что мы были в Перми. В квартире реальных пацанов. И пробуем. Блин, Что, нормально? вообще огонь. просто. Странная херня, да? Ну, я вот никак не ожидал татяшевских купат того, что они реально такие вкусные могут быть. Капец. Ну вот. Обычно брали Мираторг, Чевапчич. Мгм. Вот. Последнее время качество у них страдает, стали попадать кости. жилы Да, всякие. кости. Можно сломать зуб. Сломать зуб у нас сейчас стоит 10 тысяч рублей.
Пломбу 10 там тысяч поставить. рублей это пломба. Да. А новый зуб, я думаю... 1100. Так что ладно. Мне тоже приятного аппетита. Да. Конец съема. Ну вот и все. Сытно поели. Очень-очень-очень вкусно. Собираемся. А едем мы куда? За долларами. Пока курс упал. Не знаю, сколько он будет в момент того, когда видео выпустится на канал. Но на данный момент порядка что-то 87-88 долларов стоит. Посмотрим, что там будет с ним к этому моменту. Может быть, мы зря за ними едем. И вовсе нужно было подождать. Ну, а для путешествия... Доллары самый лучший вариант, самая лучшая инвестиция, потому что доллары дают свободу. Что-то не патриотично. Нет, на самом деле Глеб хотел сказать все то же самое про рубли, но почему-то он немножко ошибся в нескольких букв. Рубль, доллар, еще. Ошибся всего лишь в 80 рублях. 90, если быть точным. Глеб, почему-то смердит калом. Не понимаешь откуда? Воняет люто говном. Возможно, вот отсюда. Ты думаешь? Думаю, да. Вы представьте себе, раньше здесь был автосалон Fiat. Сейчас это, блядь, продают вот это вот китайское говно, от которого воняет. Вот нормальная машина, только от нас Ну чесала да. здесь. Нет, И вон. американец. Вон тоже американец стоит какой-то. Шевроле Анус. Ужас, конечно. А что у нас через дорогу? Через дорогу тоже немножечко смердит. Ну что, откуда все начиналось, можно сказать. Здесь и заканчивается эта серия. Спасибо, что провели с нами этот замечательный, практически уже весенний день в великолепном лесу. Как вам? Напишите в комментариях, хотели бы такой контент или не хотели, или вы хотите только путешествия. В общем, в любом случае, спасибо за просмотр, что остаетесь с нами. Ну и, конечно же, ходите в лес, дышите свежим воздухом, отдыхайте, ведь это и есть самый лучший отдых для тела и души, а не вот это вот все.